что часто мешает людям, Божьим лидерам, избранным лидерам. Это не только в церкви, это и в бизнесе, и везде. Что мешает людям не состояться. Что обычно стоит на пути людей, когда они не выполняют свои цели и свое предназначение. Почему люди часто падают? Почему они не выходят, они состоятся? Бог говорит нам об этом. И мы будем сегодня читать из Ветхого Завета, из жизни детей Израилевых. Вторая книга Паралипоменон. Что мешает людям состояться? 12 глава, 13 по 16 стихи. Очень многие люди говорят, мы христиане, поэтому мы не будем читать Ветхий Завет. Потому что Ветхий Завет – это книга для евреев. Это только история об Израиле, все об евреях пишется, об Моисее. Это Тора. Отметьте себе то, что я скажу сейчас. Бог специально приложил к Новому Завету Ветхий Завет для нас, ради нас. Потому что Ветхий Завет – история избранного народа. Но если в Ветхом Завете только еврейский народ был избран, то поэтому Бог и позволил Мессию прийти, Иисуса прийти, чтобы уже не просто еврейский народ был избран Богом, чтобы уже посредством жертвы, смерть и воскресения Иисуса Христа, чтобы через его искупление все народы земли стали соучастниками благодатной жизни, чтобы они имели доступ к Богу и Иегове. Мы это знаем. Но в течение всего Ветхого Завета Бог имел отношение с избранным народом Израилем. И в их примере Бог хочет, чтобы новый народ, и евреи, и неевреи, и все народы христиане, искупленные, чтобы мы уже смотрели на его отношения с Израилем, как он поступал с ними, какие ошибки Израиль совершал, чтобы мы уже избежали эти ошибки, чтобы мы уже не повторяли те ошибки, которые Израиль допустил. Мы будем сейчас смотреть и считать о жизни одного из лидеров и вождей, руководителей, один из царей Израиля. Это как пример лидерства в Новом Завете. Чтобы каждый царь, который был в Израиле, Бог через их жизнь хочет учить лидеров Нового Завета, христианских лидеров, верующих Нового Завета, чтобы нам не жить, или чтобы нам либо подражать, или не подражать что-то в них. То место, которое мы будем читать сегодня, мы увидим царя Израиля, который имел большой потенциал от Бога, большую перспективу от Бога, но что-то помешало ему, что он не состоялся. Бог это допустил и поместил в Библии, чтобы нам учиться и чтобы нам не повторять эти же ошибки. Это интересно, что Бог не скрывает ошибки своих героев. Он пишет нам все, как оно есть. Он говорит, Давид есть человек по сердцу моему. И когда Давид согрешил, Бог не утаил это от нас. Он рассказал, какой грех он что он сделал. Потому что ему нужно, чтобы нас сохранить от этого. Ему нужно нам помочь. Поэтому он не скрывает ничего. Он рассказывает нам, как это все было. Второй Паралипоменон, 12 глава, 13 стиха по 16. 13 по 16 стихи. И утвердился царь Ровоам в Иерусалиме и царствовал 41 год было Ровоаму. 41 год было Ровоаму, когда он воцарился. И 17 лет царствовал в Иерусалиме, городе, который из всех колен Израилевых избрал Господь, чтобы там пребывало имя его, имя матери его Наама, аммонитянка. И делал он, этот царь Ровоам, зло, потому что не расположил сердце своего тому, чтобы взыскать Господа. Отметьте себе это. Деяния Ровоамовы, первые и последние, описаны в записях Семея пророка и Ади, прозорливца, при родословиях. И были войны у Ровоама с Иероамом в все дни. И пошил Ровоам с отцами своими, и погреблен в городе Давидовом. И воцарился Авия, сын его, вместо него. Я проповедую на теме кавычка многоточие, потому что не расположил сердца своего. Как раз это и есть причина
Почему Ровоам не состоялся как царь и как лидер? Почему он не исполнил свое призвание? Он не подготовил свое сердце. Он не расположил свое сердце. Кто желает исполнить свое призвание и цели, давайте машем руки. Только половина людей машет свои руки. Вы слишком большой, чтобы машать руки, чтобы состояться. Хорошо, мы все хотим состояться. Аминь. Здесь в этом месте Писания, которое мы читали, написано: «И утвердился царь Ровоам в Иерусалиме». Отметьте себе, он утвердился. Он был утвержден Богом. Это факт. И Бог, несмотря на то, что потом он наступил, потом он отошел с дороги, но Бог не скрывает его положительную сторону. Бог не скрывает от нас тот факт, что этот человек действительно утвердился. Вначале он начинал хорошо. У него была ревность, он утвердился в Иерусалиме и царствовал. Ему было 41 год, когда он царствовал. И он царствовал 17 лет. Но какая была цель Бога для его царствования? Каждому человеку, который Бог дает талант, или положение, или какой-то дар, или какой-то способность, или какой-то талант, Бог дает этот талант, чтобы осуществлять какой-то цель. Почему люди используют свои деньги на то, чтобы выпить, гулять, устраивать дебош, ночные клубы, какие-то гадости делать? Потому что они не знают, ради чего Бог им дал эти деньги. Они не знают, как отправлять. Они не знают, что можно деньги использовать, чтобы спасать других людей, чтобы спасать душ, чтобы принести людям радость, чтобы принести людям жизнь. Когда цель неизвестна, злоупотребление неизбежно. Когда цель неизвестна, злоупотребление неизбежно. И слишком много людей злоупотребляют свои цели, свое место, свои положения, свои деньги, свои возможности. Злоупотребляют только потому, что они не знают Библию. Они не пришли к Богу. У меня что мне делать дальше? Не знаю. Тогда давай будем гулять, душевая. Потому что у них нету связи с Богом, у них нету руководства по жизни, у них нету Библии, нету паспорта жизни. Поэтому они и злоупотребляют. В этом случае, который мы считаем у Ровоама, я думал, он плохо понимал цель. Он плохо понимал, почему Бог ему дал это место. Он видел, что стал царем, он стал президентом, но он не знал, почему Бог ему позволил быть президентом. И, к сожалению, я вам скажу, если мы посмотрим в истории вообще мира, слишком много людей, которые занимают должности, и президенты, и премьеры, и министры, из-за того, что они не знают цель, почему Бог их поставил там. Они же не знают, многие из них даже не молятся Богу. Очень часто народ бывает недовольный, и часто они тоже разочаруют и подводят твоего народа. А потом они уходят с этого положения с позором. Почему? Потому что там, где цель неизвестна, злоупотребление неизбежно. Ровоам имел такая почти проблема. Поэтому, братья и сестры, мы знаем, что мы Божьи, если мы уже пришли к Богу, мы приняли Иисуса Христа, мы познакомились с живым Богом, с Богом Иегова, Богом Израилевым. Мы уже знаем, что не только евреи могут верить в Бога Израилева. Нет, но посредством Иисуса Христа мы тоже пришли к Богу Израилева. Значит, мы избраны. Мы избраны для какой-то цели. Я разговаривал с Борей недавно. Я говорю, кто из вас сначала пришел к Богу? Он говорит, мой младший брат. Я говорю, а как он попал в церковь? У нас было горе, говорит. Они уже списали его, потому что он был наркоманом. Занимался спортом, потом начал почему-то увлекаться этим делом. А я говорю, кто потом пришел за него? Он сначала пришел, а потом мама пришла. А потом я пришел, а потом старший брат пришел, вся семья спасена. Я говорю, вы знали о спасении до того? Нет. Видите, вроде бы его брат, который уже его списали вообще. Оказывается, что у Бога была цель, чтобы через этого брата, который они в человеческих глазах уже вообще списали. Но Божья цель была в том, что через этого вроде бы негодяя, а Бог уже его родил, до того, как Бог его родил. Бог хотел спасти их народа, их колену вообще. Бог хотел спасти их семейство полностью. Они же не знали вообще о спасении, каждый живет свою жизнь. Но Бог позволил, чтобы тот стал наркоман. Вы думали, Бог не знал об этом? Он знал. Но в своей мудрости Бог также знал, что через эту беду, потом он сможет иметь доступ в эту семью, чтобы потом спасти семью. И теперь они все благодарны Богу за то, что через этого наркомана
они пришли к живому Богу. Потому что они вообще не знали, что есть такой Бог. Представляете себе, что Бог делает? Они, человек, вся семья уже списали этого. А именно он был избран Богом. Именно через него. А он самый младший. А Бог так и придумал, чтобы именно через этого младшего, чтобы спасение пришло в дом. Целый дом. У него было предназначение. Принести спасение в его род, в его дом, в его семейство. И что дьявол сделал? Дьявол знал, что у него цель в жизни. Через него спасется и вся его семья. И что вы думаете? Дьявол хотел опередить Бога. И дьявол быстренько сделал его наркоманом, атаковал его, сделал его наркомана, чтобы его цель в жизни не состоялась. И так и бывает со многими из нас. Дьявол может дать нам что угодно, кому-то он даст деньги, только чтобы тот не пришел к Богу, только чтобы цель Бога на его жизнь не состоялась. Другому он даст занятость какая-нибудь. Занимайся, только не до Бога, чтобы была ему закрыта, чтобы его глаза не открылись. А он занимается как Геркулес. Занимайся. Чтобы ему некогда было смотреть на Божье призвание. Тому он дал наркомании, чтобы тот никогда не занимался. Но Бог умнее. И Бог все равно нашел его в наркомании. И все равно через это он исполнил его цель. Аминь. Таким образом, каждый человек имеет цель. То есть Бог поставил эту цель, чтобы, может быть, через тебя, чтобы один человек спасся. Или через тебя, чтобы Евангелие было проповедовано. Допустим, я родился в Африке. Кто мог бы подумать? Боже мой. Боже мой. Что африканец? Вы никогда, даже вас не верили. Но Бог знал, до моего рождения, Бог знал, что мне нужно, чтобы были люди спасены, чтобы церковь была построена на Украине. Я еще не родился. И Он дал любовь моей маме к моему папу, чтобы они влюбились, и чтобы они родили одного маленького сына. Они радовались и так далее. Они думали, что они у нас наши. Но Бог думал о моем предназначении в это время. Бог думал об этой церкви еще тогда. Бог думал о вас. Александр спасется через него. Саша спасется через него. Страна спасется через него. А мы так не знали. Это было Божье предназначение. Таким же образом, у каждого из нас есть свое призвание от Бога. У каждого из нас есть свое предназначение от Бога. Я верю, что через нашу церковь, вы видите флаги. Украинцы, мы, все мы с вами, поедем по разным странам мира и будем спасать других народов тоже. Абсолютно уверен в этом. У кого-то есть предназначение, вот как я и здесь, точно таким образом, чтобы многие были в Китае, в арабских странах, в Африке, в Америке, в Европе. Я уже получил 3 письма, серьезные письма из Германии. Мне говорят, пришлите нам миссионеров, чтобы начинать такую церковь, как в Германии. Ты хочешь поехать? Надо начинать немецкую изучать. Да? Допустим, мне тоже приглашают из Арабских Эмиратов, что пришлите к нам проповедников. Я говорю, хорошо, я найду человека, говорят, надо только, чтобы по-английски, а я бы еще говорил. Поэтому нам надо знать, что у нас есть судьба. Допустим, кто-то никуда не поедет. Кто-то останется здесь, но Бог кого-то уже выбрал отсюда, чтобы тут, наоборот, здесь, Бог кому-то, может быть, здесь даст бизнес хороший, или деньги зарабатывать, чтобы того, кто поедет, финансировать, помогать, начинать спонсировать. То есть, то, как мы делаем сейчас. Каждый имеет свой участок в Божьем плане. Аминь. Скажи твоему соседу, ты человек предназначения. Это правда. Аминь. Аминь. Братья, давайте посмотрим 13 стих. Чему Ровоам был предназначен? Чему Ровоам был предназначен? Когда ему было 41 год, он вступил на пост. Это значит, что он вступил на то место, где он должен уже начинать свою судьбу реализовывать. 41 год было Ровоаму, когда он воцарился. И 17 лет царствовал в Иерусалиме, городе, который из всех колен Израилевых избрал Господь, чтобы там пребывало имя Его. Вот была его цель. Почему Бог поставил его? Бог поставил Ровоаму царем над городом, который Бог избрал из всех городов колен Израилевых. Он избрал Израиля. И Божья цель была в том, чтобы через этого царя,
Через его трону имя Господа было провозглашено, чтобы имя его царствовало в этом народе, чтобы Божья праведность пришла в Израиль, чтобы Божья истина пришла в Израиль, чтобы чистота Бога пришла в Израиль, чтобы страх Божий был в израильском народе, чтобы люди стремились к Богу, чтобы каждый поклонялся своему Создателю. Потому что когда творение оторвается от Создателя, от Творца, творение умирает. Когда дерево имеет ветви, разные ветви, и когда мы отсекаем ветвь от источника, от лозы, тогда через какое-то время эта ветвь засыхает, умирает. Точно таким же образом все люди, которые живут вне Бога, Бог знает, что они могут умереть сначала духовно, а потом материально, катастрофы разные начнут происходить, разводы, болезни. Это потому что люди умирают духовно, это духовные следствия. А физическая смерть, это уже потом. Сначала происходит духовный засыхать. Люди начинают засыхать сначала духовно. И как после этого мы уже начинаем видеть, что люди разводятся, ссорятся, наркомания, алкоголь, кризис, потому что нету духовной связи, нету связи с источником. И Бог не хотел, чтобы его народ Израиль так мучился. И Бог решил использовать престол царскую, чтобы имя его провозглашалось, чтобы возвеличить его имя в Иерусалиме, и чтобы весь народ мог знать, что нет, у нас есть Господин, мы все ходим под Богом, чтобы они могли держать связь с Богом, чтобы они все могли быть под этим зонтиком Божьим и быть в безопасности. Но Ровоам так начал хорошо. Сразу Бог начал его благословлять. И написано, что он утвердился. Он действительно имел материальное благословение, он имел все, он утвердился хорошо. И пока он утвердился, Бог его не трогал. Но когда так и не дошел до того, чтобы утвердить имя Бога над народом, Библия говорит нам, что он начал делать вместо добро, 13 стих, он начал делать зло. Потому что он не понимал свою миссию. Почему Бог тогда терпел? Сколько лет там он сидел? 17 лет, да? Вот, 17 лет Бог дал ему шанс. 17 лет Бог его не трогал. Потому что Бог понимал, что ему надо сначала утвердиться, поднимать свой авторитет. Часто мы обвиняем Бога. Говорим, где Бог смотрит, когда эти бандиты ходят, стреляют? Где Бог смотрит, когда эти мафиозные убивают людей, грабят? Где Бог смотрит, почему он не уничтожает этих грешников? Где Бог смотрит, почему правительство не убивает? Но Бог, слава Богу, что он милосердный, и Бог терпеливый. Если бы не из-за терпения Бога, если Бог должен сразу уничтожить каждого грешника, сразу наказать каждого грешника, или убивать каждого грешника, кто из вас знает, кто был бы первым? Я. Если бы он не дал нам шанс, мы все с вами были грешниками. Мы бы не дожили до того момента, когда мы пришли к Богу. Бог бы уже нас уничтожил давно. Аминь. Но Бог мудрый, поэтому он долго терпит. Бог любит человека, поэтому он долго терпит, чтобы еще дать шанс. Поэтому Бог понимал, что этому человеку хорошо, пускай он пока построит себе опоры, источники, пускай поднимется экономически, пускай построит сильное государство. Но посмотрите, Ровоам уже все это построил. Уже у него была мощь, уже у него была власть, у него уже было влияние, у него уже было деньги, у него уже было все. И все равно он не приходит к осознанию его предназначения, его цели. Он не приступает к его цели. Всякий раз, когда Бог тебе дает процветание или благополучие, чтобы сделать или чтобы осуществлять его цели, если ты не будешь поступать по его цели, использовать это благосостояние или это благословение или этот талант на тот русло, который Бог дал, обязательно дьявол поведет тебя в другое русло. Дьявол тебя поведет в другую дорогу. И ты начинаешь использовать его на зло. Как вы думаете, люди, которые поют мирские металл, какие-то ужасные песни и так далее, вы думаете, что у них нет таланта? Нет, у них как раз талант есть. Бог дал им талант, но когда они не нашли Бога вовремя, они знают, у меня есть способность. Знают, куда девать его, дьявол приходит. Они начинают этот талант, который должна была использовать на славу Бога, направлять уже в другую дорогу. Как вы думаете, люди, которые имеют деньги и строят через свои деньги какие-то
ужасные фильмы, казино или ночные клубы. Это же у них деньги. Они способные люди. У них таланты. Но когда человек не находит Божьей силы для его таланта, который дано ему Богом, он начинает использовать другое направление. Он начинает делать зло. Хочешь, не хочешь. Если ты зарабатываешь деньги, ты не подаешь свою десятину, ты не знал, даже что ты даешь пожертвование Богу, ты просто живешь свою жизнь. Дьявол начинает тебя находить примирение. Он начинает тебе указывать, куда бросать эти деньги. И ты начинаешь пропадать просто. Это во всем. Если ты художник, Бог дал тебе талант рисовать, чтобы люди были хорошо, чтобы люди учили хорошее строение. И если ты не поймешь, что это от Бога, дьявол начинает тебе давать такие картины. Тот же самый талант, который принадлежит Богу и людям, ты начинаешь использовать совсем другое направление. Вот это то, что случилось с Авраам. Вот почему мы проповедуем об этом в церкви. Что тебе надо найти свое место в Боге. Тебе надо найти свое призвание, твои цели. И говорить, да, я это знаю, и я буду работать в этом направлении. Я работаю для людей, ради Царства Божия, ради Евангелия, ради счастья народа, ради счастья людей. Я знаю, к чему я призван, и я иду. Уже не блуждаю туда-сюда, пытаясь, закрытыми глазами найти дорогу. Нет, я знаю свою дорогу в жизнь. Я ощущаю делать людей счастливыми. Я верю, что Слово Божье может это делать. Я призван к этому. Я это делаю. Бог мне поможет. И я осуществлю свое призвание. Когда ты знаешь, ты можешь это говорить. Но когда ты не знаешь, дьявол начинает делать с человеком то, что он делает с Раваамом. 14 стих. Потому что он не нашел. Он не применил свои способности, дары, таланты, власть, которую Бог ему дал. Он не направлял на Божье призвание. Что он начал делать? 14 стих. И делал он зло. Он начинает делать зло. Вот причина, почему столько много зло. Вы думаете, что люди, которые грешат, проституцией занимаются или что-нибудь, вы думаете, они не были созданы Богом? Конечно, они были созданы Богом. Они не просто были созданы Богом. Им было дано талант от Бога, способность от Бога, хорошее тело от Бога. Но когда они не могут найти Бога, они не ищут Бога, они не нашли Бога, они не нашли Его силы в их жизни, дьявол обязательно показывает им зло и ведет им по злым путям. Трагедия. Но мы избавлены от этого. Аминь. Даже если мы уже, как и они, как-то в миру тоже уже заблуждались. Все мы были тоже без Бога. И все мы тоже где-то ошибались. Но как только что мы находим Бога и возвращаемся опять в царство Бога, Бог восстанавливает нас и ведет нас по Его предназначению. Этот брат нашего брата, он вроде бы дьявол уже его полностью уничтожил. Тот говорит, мы уже его списали, мы уже думаем, что все, надо уже смириться в том, что у нас уже брата нет. Но потому что он пришел обратно к Создателю, поэтому он не Создатель. Он может все восстановить, воссоздать и опять начинать направлять нужный русло. Разве это не класс? Hermano, это здорово. Но когда человек не ищет лицо Бога, давайте посмотрим 14 стих. И делал он, почему он делал зло? Потому что он имел власть, он имел положение, он имел влияние, он имел деньги, он имел все, он имел трону. Он не оценил это, он не искал Бога вместе с этим. И что случилось? 14 стих. И делал он зло, потому что не расположил сердце своего тому, чтобы изыскать Господа. Зло само собой не приходит. Человек начинает делать зло только потому, что он не расположил свое сердце, чтобы изыскать Господа. Когда ты не ищешь Бога, дьявол тебя принадлежит, он предложит тебе зло. Это по-любому. Однажды Давид должен был идти на фронт, чтобы вести Израиля в битву против филистимлян. Но он отказался идти на фронт. Раньше он всегда ходил и принес победу Израилю. Но на этот раз он почувствовал, что ему не хотелось идти на фронт. В это время вся Израиль была на фронте, это были жестокие войны. Но он отказался идти и остался дома. Потому что он отказался идти по его призванию, по его предназначению. Он не расположил в тот данный момент его сердце, чтобы изыскать Господа. Тут же дьявол находит ему зло. Написано, что он гулял по своему дворцу. И дьявол показал ему, дал ему увидеть голую женщину. Чужую жену, жена его офицера.
И у него было искушение. То есть дьявол сразу предложил ему блуд. Он упал в этот блуд и еще хуже грехи уже делал. Потому что когда человек не располагает свое сердце, искать Господа, дьявол альтернатив зло прилагает сразу. Я даже по себе замечаю. Если мне надо было идти на ночную молитву, и я остался дома, я не знаю, очень редко это бывает, почти не бывает. Я видел это, я наблюдал. И я остался дома, я не пошел по каким-то причинам. Я смотрю новости, я обычно по телевизору смотрю только новости. Где-то дьявол, какой-то фильм, или какой-то голую женщину, или какую-то порнографию, или какой-то что-нибудь приложит, чтобы ты смотрел, или что-нибудь будет. Или какое-то искушение. То есть, потому что в это время мое сердце не было расположено, чтобы искать Господа. Это было время моего искания Бога. Это было время, когда я должен находиться в Божьем служении. Или если я не пойду в собрание в церковь, в воскресенье или на четверг, когда я знал, что я должен быть на дело Божье. Если я не пойду, обязательно в это же время дьявол найдет какой-то вариант. Обязательно. Кто-то тебя раздражает, кто-то тебе позвонит, что-нибудь будет. Знаете это на 100%. Каждый раз, когда тебе нужно делать Божье дело, быть делом Божьим, исполнить Божье предназначение, и ты не находишься там, будь уверен, на 100% гарантии, что дьявол тебе будет принадлежить тут же зло. Вот причина, почему многие люди не исполняют свои призвания. Кто-то говорит, вот, тебе надо давать свою десятину. А он говорит, ты знаешь, я сначала куплю себе костюм, а потом на следующей неделе дам. А я тебе гарантирую на 100%, что до костюма не дойдешь. Дьявол обязательно какие-то проблемы найдет. Либо кто-то заболел, либо лекарства надо купить, либо материал, либо кому-то нужно, либо кому-то должит, а потом пропадает вообще эти деньги. Потому что то, что Богу принадлежит, ты ему не даешь. Видите, название этой проповеди, потому что не расположил сердце свое. Потому что не расположил сердце свое. Искать Господа. Это причина номер один неудачи людей, служителя. Он был служителем, он был помазанным, он был призван Богом. Бог дал ему такие дары, такие способности, такое положение, и он делал зло. Он потерпел поражение, и Бог говорит нам почему. Потому что он не расположил свое сердце искать Бога. Все. Почему люди часто теряют свое предназначение? Почему люди часто разочаруют себя, Бога, людей вокруг? Потому что ты должен быть в связи с твоим Создателем. Должен быть контакт. Должен быть контакт. Очень хорошо Майс Монро это говорил. Он говорит, что животные были взяты из праха земли. Они были взяты из земли. Поэтому им надо кушать от земли постоянно, чтобы жить. Постоянно надо кушать овощи, надо кушать что-то, которое из земли, и другие животные. Надо обязательно питаться из земли. Потому что то, откуда человек, или откуда вещь, чтобы она продолжала существовать, нужно иметь связь, нужно поддерживать отношения с источником, чтобы продолжать процветать. Точно как ветвь дерева. Если вы хотите, чтобы эта ветвь продолжала иметь плоды, нужно соединить его с источником, чтобы источник могло питать его. Точно как и человек. Мы от Бога. Бог дал нам призвание. Если мы хотим продолжать иметь благополучие, растущей жизни, нам надо быть в связи. Наше сердце должно быть расположено к Богу. Мы должны иметь отношения с Богом. Каждый день молиться Ему. Читать Библию, как мы понимаем. Общаться с Богом, ходить на проповеди. Слушать Его Слово. Тогда мы можем идти ровненько по жизни, будучи уверены, что мы исполняем свои призвания и не будем падать ни направо, ни налево. Потому что мы связи, мы держим связь, у нас контакт с нашим источником. Давайте скажем друг друга, чтобы преуспевать, надо держать связь с источником, твоим Богом. Это правда. Аминь. Ибо Он, потому что не расположил сердца своего тому, чтобы изыскать Господа. Мы всегда должны расположить наше сердце тому, чтобы изыскать Бога. Наше сердце постоянно должно быть расположено, чтобы изыскать Бога. Аминь. Например, когда Иисус Христос, после того, как Он уже воскрес из мертвых, и 40 дней ходил со своими учениками, и Его должен быть взят на небо. Деяния апостола, 1 глава. Он дал своим ученикам поручение. Он говорил,
ni ataidite от Иерусалима. Оставайтесь здесь, пока вы не примете силу с неба. Когда вы примете Духа Святого, силу с неба, когда зайдет на вас Дух Святой. И тогда только вы будете мне свидетелями в Иерусалиме и так далее. Это Деяния апостолов 1:8. Почему он сказал, что ждите от Бога силу? Вы получите Духа Святого, потому что нельзя делать успешно Божье дело, не имея подпитку от Него. Ты не сможешь Божье дело делать, не имея подпитку. Поэтому он говорит, что ждите Духа Святого. Вы примете силу, когда зайдет на вас Дух Святой. То есть Дух Святой зайдет на вас, и Дух Святой, который в вас будет жить, уже даст вам силу постоянно от меня. Он будет снабжать вам силу. Он будет вам давать силу от меня. Он будет снабжать вам силу. Дух Святой, вы будете с ним жить, с ним советоваться, с ним ходить, с ним ложиться спать, с ним просыпаться. Это потому что это третья личность Божества. И Дух Святой везде сущий. Это Дух Святой. Он везде. Он Дух. Поэтому он говорит, что ждите Духа Святого. Вы должны быть с ним в контакте, чтобы вы могли иметь мою силу, чтобы сделать мою работу. Чтобы сделать Божью работу успешно, чтобы исполнить Божье предназначение и цели, нужна связь, постоянная связь, подпитки от Бога. Давайте я вам покажу другой пример. Евангелие от Иоанна, 6 глава, 11 стих. Да, Бог каждому дает силу, Бог каждому дает призвание, но после того, как Бог уже нам дал призвание, да, Бог каждому дает талант, да, Бог каждому дает дар какой-то, да, Бог каждому дает способности. Понятно? Но твоя способность, чтобы она могла быть 100% эффективна, твой талант, чтобы он мог быть по назначению использован, твои способности, чтобы могли быть на 100% производительны, ты должен быть в контакте, связи с Создателем, с автором жизни. Евангелие от Иоанна, 6 глава, давайте посмотрим. 11 стих. Вы помните эту историю, когда Иисус Христос кормил 5000 человек? 11 стих говорит, Иисус, взяв хлебы и воздав благодарение, раздал ученикам. А ученики потом уже раздавали возлежавшим. Также и рыбы, сколько бы хотела. 4 человека, подойдите ко мне, чтобы это стало понятно. Иисус. Хорошее желание. Скажем, что это Иисус. Нет, давайте так сделаем. Я буду Иисусом. Вы два будете ученики, а вы будете народы. Да, возлежавшие. Там остается 5000 и народа. То есть 5000 человек. Это только мужчины. Еще кроме мужчин, еще наверное, еще и 10 тысяч женщин и детей еще написано, еще женщины и детей. 12 учеников. Они нашли для Иисуса всего лишь 2 рыбки и 5 кусков хлеба. А Иисус хочет накормить 10 тысяч минимум человек или 20 тысяч человек. Что делал Иисус? Иисус сказал им, что у вас есть? 2 рыбки, Господь, и 5 хлебов. Он говорит, накормите их. Вы помните? Он говорит, дайте им есть. Дайте им есть. Они говорят, Иисус, да, это никак не пройдет, никогда в жизни. Как это 5 хлебов и 2 рыбки, 10 тысяч человек кормил. Тут мы без помощи, Господь. То есть у них что-то есть. 2 рыбы, 5 хлебов. Иисус говорит им, корми их. Мы не можем. Что-то есть. Но это хватит только для одного маленького ребенка, потому что это был обед ребенка. Это же не хватит взрослому, тем более 12 ученикам. Им даже это не хватит. И что случилось? Иисус подозвал их, и они были одни с Иисусом. Иисус подозвал их, принесите мне эти хлебов и 2 рыбы. Иисус был с ними. Иисус взял от них из их руки эти хлеба и эти рыбы. Иисус воздавал благодарение Богу. И написано, после того, как Иисус молился Богу, Иисус отдал им обратно эти рыбы, хлеба, и потом направил их, чтобы теперь они начали раздавать 10 тысяч человек. И самое интересное тут случилось. Он дал им 2 рыбы, 5 хлебов. Но потому что они были с Иисусом, потому что они наедине с Иисусом были, они обратились к Иисусу, они вот были с Иисусом, спиной к народу, лицом с Иисусом.
это время общения с Иисусом, это время проведенное с Иисусом. Она что-то уже творила, она уже что-то сделала и с хлебами, и с ними. Они уже стали агентами Божьей благословения, Божьего чуда. Поэтому, когда они уже развернулись теперь, и уже начали раздавать 10 тысячам человекам, как только что они начали раздавать, в их руках начали размножаться. Они раздали 5 хлебов, и тут же начали размножаться, и они так и раздавали 10 или 20 тысяч человек. Потому что они были с Иисусом, они получили способность не уставать, не угасать, не увядать, неувидаемую силу, сила направления, сила победы, сила состояться в жизни, сила поддержки, сила, которая не гаснет. И поэтому источник их не сосохла. Их продукты, их обеспечение не заканчивались, потому что они поддерживали отношения с Иисусом. Они были с Иисусом. Потому что они проводили время с Иисусом. То, что у них есть, всегда прибавилось, всегда умножалось, всегда обновлялось. Это есть сила, это есть секрет успеха в служении. Ты должен иметь время, чтобы быть с Иисусом. Это значит, когда они были у Иисуса, они впитывали с Иисуса Его силу, Его энергию, Его помазание, Его благодать, Его чудодейственную силу. То есть не у руки Иисуса это размножение. Иисус специально так сделал, что не у Его рук. Он мог бы так молился, чтобы у него, в Его руке все это размножилось. Но специально Иисус не сделал так, чтобы это размножилось у Него в руках. Видите разница? Бог сделал так, чтобы именно у них в руках это умножение произошло. Это урок для нас, что когда мы проводим время с Иисусом, общение с Иисусом, мы становимся агентами Божьей благодати. Тогда у нас в руках будет чудеса. У нас в руках, в наших словах будет уже чудеса. Слова, которые мы говорим, мы будем уже молиться за людей, люди будут исцеляться. Не Иисус придет молиться за людей. Нет, мы должны проводить время с Иисусом. А потом мы пойдем молиться, и наши слова уже будут носить с собой силы. Наши слова уже будут приносить чудеса, знамения. Наши слова уже будут приносить людям благословение, потому что мы наедине были с Иисусом. Видите, это умножение, это чудеса произошло не у руки Иисуса, но это произошло в их руки. Урок. Потому что они были с Иисусом, они получили от Иисуса все, что необходимо для чуда. Поэтому они смогут теперь выполнить свое предназначение. Они смогут удовлетворить просьбы и нужды народов. Для того, чтобы ты состоялся во всем жизни, тебе надо постоянный контакт, постоянное общение с источником твоей жизни, с Богом. Особенно как лидеры, ключ вашего успеха. Есть некоторые из нас, лидеров, мы принимаем домашнюю группу, посредам или другие дни, и никогда не уделяем время, чтобы подготовиться с Иисусом, чтобы быть перед Иисусом, чтобы искать Его лицо. Когда ты знаешь, что у тебя домашняя группа, с утра уже нужно было встать, 5 часов, 4 часа, 6 часов, чтобы уже успеть промолить и подготовить, получить хлеб, получить пищу у Бога для вечера. И тогда, когда ты уже придешь в домашнюю группу, с этой работы, и пойдешь на домашнюю группу, эту благодать, которую ты получил от Бога с утра, она уже будет на тебе. И это помазание потечет на всех людей. То есть мы должны всегда находить время для Бога в нашей жизни. Только когда мы проводим достаточное время с Богом, только после этого мы сможем от Него впитывать силу, источник, благодать, помазание, чтобы осуществлять свою миссию, чтобы исполнить свои цели, чтобы свое предназначение исполнить тем, что мы удовлетворяем нужды людей, что мы восполняем, мы приносим людям счастье, ту радость, то благословение, которое мы и должны были принести. Мы получили от Иисуса это. Мы были с Ним, мы связаны с Ним, Он наш источник. Вот почему я лично, как лидер, как пастор, я не выхожу из дома, пока я не промолюсь перед Богом, пока я не общаюсь с Богом 2 часа. Всякий раз, когда я выхожу, не общаюсь с Богом 2 часа или больше, обычно у меня трудный день в этот день. Потому что так на меня, за всех нашу церковь вместе, это на мою голову.
Поэтому дьявол знает, он слабее сегодня, давай дадим ему. Кроме этого, я всегда уделяю время тому, чтобы изучать и получить откровение. Кроме этих 2 часов каждый день, я всегда изучаю Библию, чтобы слышать новые вещи. Я всегда нахожу время, чтобы учиться от Слова Божьего, чтобы получить пищу, чтобы потом знать, что рассказать людям. Каждый месяц я всегда уделяю неделю. Это некоторые люди знают это, но это вещи, которые не нужно говорить. Но Иисус это делал. Я всегда выхожу сейчас до сих пор. И я это говорю лидерам. У вас тоже такое время должен быть. Хотя бы 1 день месяц, или 2 дня, или 3, когда вы уходите. Вы не можете уходить, как я. Я же пастор, я не работаю где-то. Но где вы можете поститься. Но вы работаете, но держать пост. Я неделю, месяц стараюсь поститься и ждать перед Богом. И неделю. По возможности я ухожу вообще из дома, чтобы быть Богом. Потому что он мой автор. Только когда я смогу быть с ним хорошо, тем больше, тем лучше. Получу от него все питания, все пищи, вся сила. Когда я стою здесь и могу говорить именем Иисуса, тогда я никого уже не боюсь на свете. Тогда все бесы, они уже под моими ногами. Тогда болезни уже ничего. Тогда я уже говорю, как будто это сам Бог говорит. Тогда обстоятельства уже преклоняются передо мной, потому что я был с ним. Его натура переходит на меня. Поэтому, братья и сестры, если вы хотите быть успешными лидерами, вы не сможете быть без связь с источником. Вы не сможете никогда быть успешным. Ваша группа не будет расти. Я практически ничего не делаю в нашей церкви. Я вам скажу это. Я ничего не делаю. Я не такой организатор. Я не сижу в офисе с утра до вечера. Нет, я все делаю с Богом. Я решаю все с Ним. А потом автоматически все остальное решается. Автоматически. У вас домашние группы будут расти, если у вас будет хорошее время с Ним. Если вы будете впитывать максимально от него. Церковь будет расти, лидеры будут, Бог будет прилагать в церковь. Люди, которые будут помогать вам, Бог будет приводить к вам. Вы будете просто с Богом вращать. Бог за все по силе, Богу за все по силе. Поэтому, как лидер, у вас должно быть каждый день определенное время, должно быть определенное время, которое вы уделяете Ему, когда вы с Ним. Каждую неделю должно быть определенное время. Моя неделя, каждую неделю я должен иметь ночную молитву. Либо здесь, со всеми на ночной молитве, либо у себя один сам дома. Но каждую неделю, то есть каждый день должен быть время 2 часа. Каждую неделю, всю ночь. Каждый месяц, либо 3 дня, либо целую неделю. Каждый год должна быть отдельный вообще отъезд со всеми. То есть должна быть программа. Должна быть программа. Бог дал тебе 24 дня. Из этих 24 часов, из этих 24 часов уделяй ему какой-то из дней. Бог дал тебе целую неделю, 7 дней, из этих дней уделяй ему какой-то день или ночь. Бог дал тебе месяц, из этого месяца уделяй ему какую-то неделю. Бог дал тебе год, из этого года уделяй ему какой-то месяц. Потрясающе у тебя будет ответ, успех в жизни. Когда ты можешь состояться как бизнесмен, просто ты посчитай своего Бога. Ты ходишь в церковь, ты изучаешь, ты слушаешь его голос. Ты будешь тогда незаурядным человеком. Ты становишься сверхъестественным личностью. Не просто бизнесмен, который умом только решает вопрос, но ты начинаешь решать вопросы еще и на духовном уровне, 4-м измерении, сверхъестественным способом, с живым Богом. Бог начинает впитывать в тебя такой мудростью, такой способностью, которая уму непостижима. Вот почему евреи умные, потому что их предки служили Богу. Авраам держал контакт с Богом, потому что Бог есть источник всего. Это то, что эта история показывает нам. Умножение хлеба и рыбы не произошло у Иисуса. Не Иисус это делал. Иисус вроде бы это молился. Но это произошло в руке учеников, которые сначала были с Иисусом. Давайте я еще кое-что скажу. Каждому человеку, когда Бог его призывает, Он дает ему таланты и так далее. Но почему нам необходимо такой подпитка постоянно? Подпитка нужна нам постоянно, потому что сколько бы помазания Бог не вложил в тебе, сколько бы дар Бог не вложил в тебе, поймите, этот мир, злой мир, зло окружает нас повсюду, заблуждение, грех, соблазн, искушение повсюду. Вообще, весь система, мировая система наша, направлена, чтобы огорчать людей, чтобы разочаровать человека,
Żeby zbić człowieka, żeby uniszczać liczność, żeby uniszczać aruszew człowieka. Все построено, все одевал маски. Поэтому у тебя должна быть больше, чем просто физической жизни. У тебя должна быть жизнь духовная, жизнь с твоим отцом, жизнь под крышей Бога, жизнь постоянной подпитки Бога. Потому что какой бы ты ни был вначале сильным, давление жизни берет свое. И со временем ты начинаешь чувствовать опустошение. Если ты не подключен к источнику, к Богу, у тебя кризис жизненный будет время от времени. Либо депрессия, либо разочарование, либо пустота. Поэтому должна быть подпитка, связь с Богом. Вот почему мы ходим в церковь. Потому что когда мы приходим в церковь, таким образом мы имеем связь с Богом. Правильно? Мы слушаем Слово. А Слово Божье, это уже связь с Богом. Хотя человек говорит, но он говорит Слово Бога. И Слово Божье уже питает нашу душу. Поэтому нам хорошо ходить в церковь. Поэтому мы выходим из церкви как бы на крыльях. Кому хорошо, что, когда он выходит из церкви? Конечно, всем нам. Конечно, всем. Потому что мы жаждем это. Кто из вас знает, что лучше вам чувствуется здесь, когда вы приходите в церковь, чем когда вы в миру, там, где-то. Конечно же, кто на себя чувствует такое, что в воскресенье вам так хорошо здесь, и когда дождаться до следующего собрания, то уже тяжело, вам уже хочется побыстрее прийти и побыстрее. Конечно, потому что нужна связь, нужна подпитка. Какой бы ни было у тебя нужно регулярное. Поэтому я сказал, что должно быть у тебя установленное время. В день должно быть установленное время. В неделю должно быть установленное время. Но месяц должно быть установленное время. Если этого не будет, ты будешь только падать от благодати на землю. От хорошего настроения мрачь, к депрессии. А потом вставать с депрессией, а потом депрессия, а потом настроение, а потом депрессия, а потом настроение, а потом... То есть ты будешь просто прыгать вот так жизнь. Сегодня хорошо, завтра плохо. Сегодня хорошо. Из-за того, что нет указаний, нет утвержденных и конкретно установленные позиции с Богом. Должна быть регулярность какая-то, должна быть систематичность какая-то, когда ты подпитываешься, кушаешь. Точно таким же образом, как у нас есть какая-то система, когда мы кушаем. Ты кушаешь каждый день. Это уже есть система. Некоторые из вас кушают 3 раза в день. Это уже система. Когда этого нет, что-то не хватает. То же самое духовно. Когда ты не кушаешь, когда нету системы, нету регулярности в твоем питании духовное, что-то тут же будет не хватать постоянно. Давайте я вам это покажу. Книга пророка Исаия, 40 главу. Исаия 40, 29 стиха по 31. Хорошо, Исаия 40 глава. Вы нашли? 29 стих, 29 по 31 стихи. Давайте начнем 28, я прошу прощения, 28. Бог спрашивает, разве ты не знаешь, разве ты не слышал, что вечный Господь Бог, сотворивший концы земли, Он не утомляется. Господь Бог, Он вечный, и Он не утомляется, и не изнемогает. Разум Его вообще неисследим. Поймите, Бог есть источник всего. Если Он не изнемогает, Он не устает, разум Его неисследим, Он вечный, Он створил всего, тогда, если есть кто-то, от кого я и вы должны зависеть, то это от Него. Потому что Он створил всего, не изнемогает, разум Его неисследимый, значит, все, в чем я нуждаюсь, в Нем. Значит, от Него я могу подпитаться. Потому что Он всемогущий. Он всемогущий. В отличие от Него, 29 стих говорит, Он уже, Бог, дает утомленному силу. Братья и сестры, это жизнь, потому что она материальная. Никуда не денемся. Она построена так. Давление, работы, отношения, зло, туда-сюда. Она построена так, что кто бы ты ни был, какой бы талант Бог бы тебе не дал, какие бы способности бы тебе не дал, ты будешь уставать время от времени. Уставать не физически только, конечно, физически тоже, но уставать душевно и уставать духовно.
хочешь, не хочешь. Это то же самое, что человек бежит кросс, или марафон, или работает с утра до вечера, физический труд. Поднимаешь штанги. Хочешь, не хочешь, устанешь. Какой бы ты ни был способный, устанешь. Это как жизнь. Жизнь то же самое. Жизнь это труд определенный. Жизнь это определенное напряжение. Жизнь это определенное противостояние. Жизнь, хочешь, не хочешь, усталость будет наступать на тебя. Хочешь, не хочешь, к тебе будут поступать утомленность. Потому что душа твоя материальна, живет в материальном теле. Ум твой то же самое, мозг твой то же самое. Поэтому есть Бог, который дает всем всего. Поэтому есть Создатель мира, который сотворил тебя и меня. А если Он меня сотворил и тебя, я могу подключаться к Нему. И что Он делает? 29 стих. Он уже, вот почему все нуждаемся в Боге. Человек, который не имеет Бога в своей жизни, о Боже мой, это бедный человек, это несчастный человек. Такого человека надо жалеть. Надо плакать за него. Надо молить Богу за него. Потому что он проходит через страшные муки в душе. Он же не получает источник, как попитаться, как подпитаться. Вот почему люди идут в акутные науки. Вот почему люди занимаются гороскопом. Вот почему люди хотят, потому что они хотят подкрепляться. Они чувствуют эту усталость. Они чувствуют эту несостоятельность. Они чувствуют утомление. Поэтому люди идут к чародеям, гадателям, экстрасенсам, бабкам, гадалкам, паражей. Поэтому люди ходят туда-сюда. Потому что люди чувствуют, что что-то не хватает, что-то им нужно. Колдунам даже еще которые идут. Но есть же Бог, который написано, Он-то создал тебя. Он-то тебе дал эту способность и дар, который Он тебе дал. Но Он-то не умер-то. Пророк Исаия говорит, вот этот Бог дает. Он дает. Он не скупой. Он не жадник. Не, Он Бог, который заинтересован в тебе. Он дает утомленному. Вот почему мы приходим сюда и освежаемся. Вот почему нам хорошо в Его присутствии. Вот почему мы ищем Его. И какие-то абсолютно безграмотные люди начинают задавать вопросы. Что за церкви? Почему вы ходите в такие церкви? Абсолютно безграмотные. Потому что люди не разбираются. Каждому нужно это. Вот почему нам еще надо выходить по телевизору. Нам надо проповедовать по телевизору, чтобы давать людям возможность, а тебе по домам слушать, подкрепляться, напитать свою душу. По центральной телевидении, повсюду, газеты печатают. Евангелизировать, раздавать газеты. Помочь людям подкрепляться в жизни, чтобы стало лучше от тебя как-то. Вот почему Бог нас избирает. Вот почему Он дает нам таланты, дар и призвание. Вот почему мы лидеры. Чтобы показать людям путь, чтобы помочь им открыть им глаза. Подводить людей к этому Богу, который не просто создал их и бросил их на подвал судьбы. Нет, но который дает утомленному силу, изнемогшему дарует крепость. Видите, дает силу утомленному, изнемогшему дает крепость. Утомляются и юноши, и ослабевают, и молодые люди падают. Юноши утомляют, ослабевают каждый. Потому что жизнь так устроена. Это жизнь пока злое место, мы нуждаемся в Боге. И даже молодые люди падают. Все нуждаются в Боге, Абсолютно все. Он наш источник. Мы ветви всего лишь. Но Он есть лоза, Он есть источник. Он есть дерево. Мы должны питаться от Него. Утомляются юноши и ослабевают. И молодые люди падают. Надеющийся на Господа. Разница между нами и миром. Видите, где разница между нами и неверующими. Видите, где разница между поклоняющимся Господу и не поклоняющимся Ему. Пока юноши утомляются и ослабевают, пока молодые люди падают, вот видите, что происходит с верующими. Надеющийся на Господа обновляется в силе. Оказывается, что когда мы приходим к Богу, всякий раз у себя в доме, в церкви, что-то происходит. Что это происходит? Что это? Очень просто. Бог обновляет нашу силу. Не только физические силы, не мускулы обновляет. Не только здоровье обновляет, но душевную силу, духовную силу. Тут человек обновляет. Он обновляет силу, надеющийся на Него. Поднимут крылья. Мы поднимем крылья. И я, наверное, 1000 раз уже это слышал от приходящих в нашу церковь.
So мы выходим с этой церкви, как на крыльях. Потому что так и написано. Надеющиеся на Господа обновляются в силе, поднимут крылья, как орлы. То есть новая сила, свежесть. Это духовная вещь. Нужно быть духовным, чтобы это понять. Вот почему Бог нас призывает, чтобы помочь людям приобрести это. Люди нуждаются в этом. Каждый человек нуждается в этом. И мы имеем ответ. Мы имеем источник. Мы можем им подсказать. Вот ваши деньги, дети. Вот ваши деньги, которые вы собрали. Мы собираем пожертвования. Вы знаете, на что они идут? Чтобы снимать, чтобы проповедовать на телевидении, печатать газеты, помогать кому-то, лечить наркоманов, алкоголиков, рассказать кому-то о Боге. А потом скоро они будут идти в Китай, посадить людей в арабские страны, в Россию, Беларусь, Молдовию, Грузию. Мы хотим показать мир, что есть выход. Не все так уж плохо. Есть Бог на небе, который восстанавливает все. Аминь. Даровать человеку радость, вернуть его к жизни. Это самая большая миссия, которая может быть. Это самая большая миссия, которая может быть. Это самое высокое призвание, которое может быть. Это величайшая честь, что мы имеем эту привилегию. Это потрясающая возможность от Бога. Мы абсолютно счастливые люди. И когда люди потеряют эту силу, как Ровоам, когда люди не располагают свои сердца, чтобы искать Бога, плод берет контроль. Дьявол воспользуется случаем. Вот что случилось с Ровоамом. Он не сделал то, что ученики делали с Иисусом. Он не расположил свое сердце, чтобы искать Господа. И все, разруха. Зло начинает брать контроль. Зло начинает брать контроль. Вот почему таланты пропадают. Люди, которые имеют какие-то способности, просто гибнут. Миллионеры пропадают, потому что они даже не задумываются об этом. Это трагедия. Потому что дьявол чем-то дает им заняться. Только не думать о самом главном. Это трагедия. Только не думать о самом главном. О том, как обновить свою силу. А надеющиеся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомят. Это наша участь, братья. Это наша судьба. Идти и не утомиться. Аминь. Текут, потекать, бежать и не уставать. Это то, что мы получаем от Господа. Мы получаем подпитку, мы получаем силу, мы получаем от Него благодать. Он говорит, Ровоам отступил от Господа, терял его предназначение, потому что он не расположил свое сердце, чтобы искать Господа. Нам нужно расположить свое сердце. Каждый день, каждое время, чтобы всегда уделить время Богу. Иисус это делал. Даже сам Иисус. Евангелие от Марка, 14 глава. Если Иисус даже сам, когда он был здесь на земле, искал общение с Богом, подпитывался у Бога, а он был такой помазанный, он был такой мощный, он был такой талант, он имел вся сила, вся благодать, все помазание. Но он понимает, что если он не будет подкрепляться у Бога, если он не будет питываться у Бога, Иисус пропал бы. Потому что он живет в теле, потому что тело устанет все равно. Как Иисус это делал? 37 стих. Мы видим здесь, что Иисус возвращается и находит спящими и говорит Петру, Симон, ты спишь? Не мог ты бодрствовать один час? Бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Видите, молиться – это есть способ, как бодрствовать, чтобы не упасть. Когда мы не молимся, мы не общаемся с Богом, люди падают в искушение. Дух бодр, плоть же немощна. Поэтому Иисус, написано 39, и опять отошедший молился, сказав то же слово. То есть он уходит, чтобы молиться. Иисус уделил время тому, чтобы уходить, чтобы искать Бога и чтобы молиться. Можно много места найти. То есть разные способы, как мы можем подкреплять себя. Допустим, 13 глава Матфея, 23 стих. Мы видим, как Иисус вообще сам один на один уходит на всю ночь, чтобы молиться Богом. 14:23. И отпустив народ, Иисус зашел на гору помолиться наедине. И вечером оставался там. Видите, он даже сам проводил ночную молитву. А некоторые из нас мы убегаем от ночной молитвы, будучи лидерами. Как тогда мы можем быть эффективными? Даже если Иисус должен это делать, даже если Иисус видит нужду в этом, потому что он должен питаться от Бога, питаться от Господа и получить силу. Другой способ, как мы можем обновить свои силы, это через молитву, через пост. Иисус тоже постился, вы помните, да? Но не обязательно 40 дней сразу. Один день в неделю. Особенно если вы хотите быть эффективный лидер.
Atia be adinten vledelo. Moja bit ni kushat. Atia be abed propostit. Atia be zaftrak propostit I abed. I ujin moja bit. Hata hoje tijelo vite. A este propostit abed ujin zaftrak sorognei kak Isus 2 dnia, 3 dnia. Zato što Isus dela. No, metoje možemo da dela. Eta snaše me gatovim sebea, me pakarajem svoju plot I me abnovlajem svoju silu. Tem buše človek udelaj svojo srca, što bi iskat Gospoda, tem efektivnije on bude. Tem buše človek raspalagaj svojo srca, što bi iskat Gospoda, tem efektivnije služenje on bude. Tem buše vremeni vi možete udeljat Bogu, što bi iskat v malitve, v slove, u izušenje slova I tak dalje, tem efektivnije vi budete. Priklonim našu glavu, budem malisa. Što Gospod, ja ću raspoložiti svoje srce, što bi iskat tebe. Ja ne хочу žít pustuju жизнь. Жизнь суете, жизнь заботы, жизнь, которая только бегезня сюда, без посвящения тебе. Я хочу посвятить свое сердце. Я хочу найти возможность, время, уделить тебе время, молиться тебе, проводить с тобой время, Господь. Я хочу посвятить свое сердце тому, чтобы искать твое лицо. Я хочу искать тебе, я хочу найти тебя, я хочу служить тебе, Господь. Помоги мне быть эффективным служителем твоим. Я прошу тебя, Господь, именем Иисуса Христа. Скажите ему, Господь, я не хочу быть как Ровоам, который получил талант, получил престол и пренебрег свой дар. Оставил призвание, поэтому дьявол использовал его. Зло всегда ждет, чтобы человек не использовал свой талант, чтобы он мог подойти и использовать человека на зло. Скажи, Господь, нет, я осуществлю мое призвание, и для этого я буду уделять время Богу. Я найду время для Бога каждый день, каждую неделю, каждый месяц, целый год я буду находить время, чтобы служить Богу. Именем Иисуса Христа Бог мне поможет. Я не хочу жить без Тебя, Господь. Я не хочу независимо от Тебя жить. Потому что ветвь не может жить независимо от дерева. Оно засохнет. Я не хочу быть независимым от Тебя. Я хочу быть зависимым, наоборот, от Тебя. Чтобы я мог принести плоды. Принести это плоды, как благословение другим людям. Чтобы я мог осуществить свои цели в жизни. Господь, мы благодарим Тебя за это слово, которое мы слышали сегодня. Я молюсь, Господь, чтобы мы все не были только слушателями слова, но и делателями во имя Иисуса. Я прошу Тебя, Господь, чтобы Ты помог нам всем держаться за Тобою, как ветвь держится за деревом, чтобы мы впитывали жизнь от Тебя, и чтобы мы могли принести плоды другим. Помоги нам быть эффективными служителями и лидерами, которые пасут других и распространить свою жизнь, радость и жизнь с избытком, и принести избавление и искупление этому поколению. Благодарим Тебя, Господь, что через нас наша страна спасется, радость будет на наших улицах, Господь, мир будет в наших стране, Господь, жизнь, настоящая, качественная жизнь возводится опять в этой земле. Мы благодарим Тебя, Господь, что мы обновимся в силе именем Иисуса Христа. Спасибо за то, что Ты дал нам возможность слушать это слово, нести эту истину дальше, помочь людям подниматься, восстановить людей и указать им дорогу правильную. Мы благодарим Тебя за доверие, Господь, что нас Ты избрал, чтобы совершить Твои цели, чтобы помочь другим познать Тебя, чтобы истина Твоя жила и дошло до других людей. Спасибо за доверие, что мы есть потомки Авраама и наследники Его благословения, Господь, посредством Иисуса. Мы так счастливы. Мы благодарны за свое спасение, за жизнь, которую мы имеем в Тебе. Будь прославлен, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь.